Святая Посвятительница
послужи благочестно святым и посрами ненавистника всякие добродетели дьявола, наустившего рабыню, открыть деяния пред мужем неверным. Мы же, восхваляющие благотворение Твоя, Анастасия, поем вкупе с Тобою. Аллилуйя! Аллилуйя! Последок в дому его, себе темницу обрети, тем же мужеству я дивящийся, вопием к ней. Радуйся, многое ослабление за Христа прия. Сердца их в вере утверждающих,
на призна взываю с тобою, Спасителю всех Богу. Аллилуйя! Аллилуйя!
учение святого Хрисогона, еже умрите за Христа, исполнися Божиим промыслом, егда же узрела иси честные мощи своего учителя страстотерца, любезно их лобызающий, восплакалася иси из глубины души, износящий Богу песнь, аллилуйя. Последовательнице стопам Христа. Радуйся, всеблаженная, великому
мученице Анастасие, узников святая посетительнице и молитвеннице о душах наших. Нечестивее мучители, совет сотвориши на тя, страстотерпице непобедимая, хотящая преклонить тя к идольскому служению, ты же небоязненно взывалась и к ним, раба Христова есть, и пою ему день и ночь. Аллилуйя! Хотя и лестью уловите святую душу твою, ты же, познавши всю хитрость вражию, посрамилась им учителя и применила вся злая во благая, бестрепетно взирающие на орудия мучительские и на все муки. Мы же, дивящиеся мужеству твоему, зовем те умиленными глазы. Радуйся, отвергшаяся мира сего красная, радуйся, избравшая приятель муки за Христа, радуйся с любовью на смерть идти воскотевшая, радуйся и самих мучителей терпением твоим удивившая. Радуйся страданиями твоими, церковь Христову украсившая, радуйся, избравшая жизнь вечную Христа, радуйся, жреца идольского посрамившая, радуйся, демоны ногам твоим обобравшая. Всеблаженная великомученице Анастасие, узников святая посетительница и молитвеннице о душах наших. Спастися всем хотящим людям, с поспешеству и молитвами твоими, великомученице, пред Господем и спроси разрешение грехов, почитающим страдания Твоя, да вопием с Тобою. Аллилуйя! Святая Анастасия, и в темницу вержена бысть за сладчайшего Иисуса, надолзи гладом и жаждею истоявающий, и молитвою укрепляющийся, тем же прославляющий, то я честное страдание, воссылаем к ней пение таковое. Радуйся, последовательнице страстям Христовым, радуйся, украсившаяся победоносною славою, радуйся, земною темницею небесный чердог воспевшая, радуйся, там мученики водворившаяся, радуйся молитвою Твоею, престола Божия воспоминающая нас. Радуйся, узы греховные, скоро разрешающая. Радуйся, демоны, о человек прогоняющая. Радуйся, разбойники, нам и правды наставляющая.
Богородице блаженная великомученице Анастасия, узников святая посетительница и молитвенница одушевлена. И спроси у милостивого Господа всем людям здравие, долгоденствие и на враги победу и одоление. Нам же, восхваляющим мучение Твоя, подашь мир и спасение, да поем Богу вовеки. Аллилуйя. Чающих спасения.
Всеблаженная Великомученице Анастасия, узников святая посетительница и молитвенница о душах наших. О, многострадальная и предивная, святая Великомученица Анастасия, нынешнее наше малое моление прими от недостойных раб твоих, с любовью приносимое тебе, и испроси нам у Христа Бога греховных уз разрешение, да избавимся молитвами твоими гнева Божия и вечного осуждения, и да удостоимся в небесном царстве купно с тобою вовеки пети Богу. Аллилуйя! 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 О, многострадальная и предивная, святая Великомученица Анастасия, нынешнее наше малое моление прими от недостойных раб твоих, с любовью приносимое тебе, и испроси нам у Христа Бога греховных уз разрешение, да избавимся молитвами твоими гнева Божия и вечного осуждения, и да удостоимся в небесном царстве купно с тобою вовеки пети Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Радуйся, Всеблаженная, Великомученице.
Пресвятая Восхитительница и молитвенница о душе. Славите Отца и Сына